Озеро беременной девы. Гены гласят, если попить водички из этого озера, можно забеременеть. Ну, естественно, при помощи мужа. Все тут трудно, радостно купаются. Наверное, пьют воду. Даже мужчины. Озеро, естественно, пресное. Вода, естественно, чистая. Люди, естественно, не русские. Красота. По дороге от озера до лодочной станции очень много обезьянок. Долгая дорога вверх.